Сьогодні у сумах мітингували підприємці, зібралися о 9-й ранку на Майдані Незалежності. Головна вимога до Верховної Ради не ухвалювати новий податковий кодекс. Зібралося трохи більше півсотні осіб. Мітингували впродовж години. Ми, давайте всі як ми раніше виходили на площадь великою колоною з ринку. у нас хотят скасовать спрощенную систему податкования, против какой, я, которой я мы выступаем против. Потому что это за собой несет очень много последствий. Это и кассовые аппараты, победить. это Тетради, которые ведутся до да, первичные тетради. Это каждый года, день сверка и проверка. Начала, Для этого нужны на, У нас этого Андреевич. нету. Мы так ели они уже на считают, грани выживания дорога. малый бизнес. Считают, нас уже бизнесом этого нельзя назвать. Это. Что будем предпринимать? Туда, Объявим в Париж, державе акт привезли неповиновения. Привезли Мы хотим смартфон. поддержать, чтобы вот налоговый кодекс был другой немножко. Невозможно нам выжить мелким. Они нас сравнивают с большим бизнесом говорят, приходишь давать там отчеты, нам говорю вы как мини-завод. Вот Який же я завод, если у меня вон одна вон палатка, вон я выживаю, просто содержу везде, свою в семью. В свое время когда-то я ушла с по работы, минут, потому как... Падать, ну, падать, работы не стало. Платье, Пошли на рынок, начали торговать. Содержу сама всю семью. А теперь уже все хуже, хуже и хуже. Очень тяжело стало работать. У меня муж был в АТО, вот целый воевал. Вот сейчас пришел и Сато. Нет, и сейчас я думаю, он поедет вместо меня в Киев бороться, поддержать нас. Хотя Дальше, да бы да на, на прежнем да уровне да все власть, осталось. Да Это очень большие. Не сейчас у не людей нет власть, денег. Не Это очень большие налоги. Мы не в состоянии их поднять. Ви ж повієте, які зараз відміна зарплати, не повишаються, а только нас налоги повишаються. Люди не в купити щось. Якщо ми дамо корупціонерам черговий раз написати кодекс, по якому вони можуть здирати останню шкуру із громадян України, нічого не зміниться. Буде третій, четвертий Майдан і держава просто не витримає, вона рухне. Нагадаю, наразі обговорюється кілька варіантів податкового кодексу, а також часу введення його в дію 17 грудня. Парламент і урядовці домовилися, що відтермінують ухвалення документу на 2016 рік.